Скажите, <говори> <говори> вы были сегодня первая. Да. Во сколько вы приехали за гуманитарной помощью? Во второго ночи. Во ночи. А второй кто во сколько приехал? <говори> Два люди вот так вот приезжают за очередь занимают, чтобы всем хватило гуманитарной помощи. Вони з ночі і до ранку стоять в черзі за гуманітаркою і буквально готові один одного розтоптати за шмат гнилої риби. За Задовіряємо. Друзі, як воно вкусно хоч? Самое главное, чтобы не задавили. Не задавили, друзья, дайте обратную связь, кто попробовал, вкусно или нет. Спасибо, дорогие наблюдатели, спасибо. Если здесь есть мои друзья, можете для меня тоже кусочек отложить. И Николая тоже, да, Николай? Та ми ж всі в Калінінграді друзі, браті роз. А ще вони покірно мовчать, коли замість води багнюка. Ось Така вода сьогодні пошла. Та власне все їхнє життя, чи вірніше виживання на болотах в цих кількох кадрах. Вони вже плюнули в діносторовода пліє. Накрили медным мідним вот они там уже а то в квартире всі полде роботи есть рядом, хорошо платять. 27 многоквартирных домов отаплюється печками, Ну тут питається та катлу стає тукати. Тож про це і не тільки. Далі вітаю з вами я, Інна на Бок. Знаю, ви скучили, тож знову зібрала для вас добірку гучних, але дуже-дуже брехливих і цинічних заяв пропагандистів. Ну і звісно, епічних кадрів, на яких вся суть федерації. Знімаєш? Бо поки Путін витрачає мільярди доларів щоб на третьому році повномасштабної війни. таки закутати нас, українців, у холод і темряву, замерзають тим часом громадяни його країни. А в Хатанге, которая замерзает с прошлой недели, пока никаких улучшений. Вторая котельная, о запуске которой мы рассказывали в пятницу, проработала недолго, начались перебои. Дым над трубой то исчезает, то вновь появляется, а внутри снег и ни единой души. Это видео нам прислали местные жители. Сейчас в Хатанге небольшое потепление, если так можно сказать, температура минус 16. На прошлой неделе для сравнения было 50 градусов ниже нуля. Теплая вода остывает на пути к домам, а краны пересыхают из-за перемерзших труб. Люди не снимают пуховики в квартирах и ругают власти, что те не могут справиться с теплоснабжением, хотя бы запустить вторую котельную. На этой неделе, если она не заработает, людям снова будет туго. Впереди 40-градусные морозы. Но это не все. Знаете, что интереснее? Так они живут десятилетиями. Тому уже даже не верят в то, что может быть иначе на сегодня, вот реально, например, в Забайкальском крае, постоянно кто-то мерзнет, откровенно мерзнет, котельные просто идут авария за аварией. Боже, мерзнет. Какую мерзнет? В Чите там полчеты котельные этого завода мерзнет. И никто пока, к сожалению, решений великих не видит. Ну, я же могу перечитать долго от этого, какой толк -то. Вас гости приглашаю. Это надо видеть. Вот стоят пятиэтажки, двухэтажки, и сказано, в окна торчит труба труба. Возле дома каждого лежат на квартиру ну, поленница, написано Вася, Петя, там, чтобы не перепутать. Дрова на себя и на пятый этаж попер печку топить. Народ добрый. Я их сход собрал, говорю, ну, давайте что-то. Народ добрый. Они уже плюнули. В 92 -го года отопления нет. Как накрылась котельная медным тазом. Вот они там уже. Они кто, в квартире все полные. Работа есть рядом, хорошо платят. 27 многоквартирных домов отапливаются печками. Ну, тут пытается электрокотлы ставить, только люди выживают. И живут. Так туда, наверное, надо тепло. Туда медицину, туда образование, туда дороги, туда клубы. Вот туда, где оно. Вот у них центр экономического роста. Когда говорят, там это далеко, это нормально. Да, там дорога грунтовая. Да, там медицины это нет, по которой тут рассказывал, надо везти за 500 километров. Ну, это же можно сделать все. Ну, тоді быть чітка вертикаль власти. Вот президент сейчас об'явив національний проект. Ну а її на болотах немає. І вже навіть алкодепутат Гурульов наїхав на керівництво Росії. Слухайте, це прекрасно, як і те, що на Росії продовжують з'являтися відверті інтерв'ю зет-пропагандистів, які завдають ще й нищівного удару репутації путінської армії. Я вважаю, що ми вошли неподготовленими. Что у нас разворована была форма одежды. На тебе штаны от э, камуфляжа, а куртку ты купишь за углом. Когда мы начали брать э, мобилизованных, мы их одевали в старые каски, выдавали трех линейки. Это что такое? Это не заварили кашу. Да мы не против войны, тем более я военный человек. Мы не против того, чтобы силы отстаивать. Ну так давайте это делать как положено. Давайте мы свои все ресурсы подсчитаем, я видел этих солдат, перемазанных грязью, которые в самом начале, я с 2014 -го года там, перемазанные грязью, идут без, без обуви нормальной, с трупов снимали мы эти днепропетровские ботинки, которые у нас там ценились. Понимаете? Это что, не заварили кашу? Своєю чергою російські командири масово переводять своїх мобілізованих військових, які відмовляються добровільно підписувати контракт зі збройними силами Російської Федерації до так званих м'ясних підрозділів. Про це свідчать радіоперехоплення головного управління розвідки Міноборони України. У ньому двоє окупантів скаржаться на власне командування, яке продовжує масово переводити до штурмових підрозділів мобілізованих, котрі, як вже сказала, відмовляються підписувати контракт з Збройними силами Російської Федерації. Да, понятно, братан. Я тут тоже сегодня по бліндажам походил, помню, понял. Помни. Если помнишь, Аида, Балов Аїда, Балуші которые вот чуть чуть у нас стоят, да, да, где 85-я восім ненометка. Поняв, їх ж камбрі.

с ума сходят все. Потому что знаю, что происходит на Даже в видео выкладывать не хочу, потому что люди простые и И что, так они режут, боловы, как они режут головы, как они это из этого пепельницы. Close. Вам это сказать про наши командиры. Эти все Если у вас есть эти данные, сейчас, не потом, не через полгода, а сейчас и здесь фактура, где что нарушил, поддам телефон сразу напрямую. Сколько может этому беспределу быть? Вот про... Никто не хочет говорить, все хотят всех оправдать. Вылезать им в жопу. Нет, ребята, не получится. Мы не для того здесь собрались. Мы хотим, чтобы в армии было в Советском Союзе. Правильно, где-то есть прорехи, где-то есть промахи, потыкания. Но можно встать, отдыхнуться и идти дальше. За эту родину воюют все. Не только это 55-е. Что вы взяли, что вы не взяли. Я не до... кто что взял. Паніматі не в там час розгалу, а в безприділі у ваші Звісно, не те, щоб ми сумнівалися, що окупанти на таке здатні, але те, що вони вже самі в цьому зізнаються, це дуже важливий дзвіночок для Путіна, бо в його війську величезні не лише втрати, але й проблеми. В общем, я пойду до кінця, чого б мені це тині Вони Ані цю війну. Війна значить війна. До слова, чим далі, тим більше починають це розуміти і рідні окупантів, як і те, що контракт з міністерством вбивств це квиток в один кінець. Розкажу зараз. Довго я мовчала, я ну я просто вже не можу більше. Сразу. отвечу на вопрос, если у кого-то возникнет, зачем мне это. Да, с Олегом я уже ничего не сделаю тут. Ничего не поможет. Но там лежат еще ребята. Причем лежат очень молодые. 22 года, 23 я видела. В реанимации. И отношение к ним такое же. родственников не пускают особо. Пустили там на 15 минут и его выгоняют. Раньше я боялась об этом говорить, когда он там лежал. Я боялась, что сделаю хуже только ему. Брата больше нет. Страха тоже больше нет. Подошедшая до нас информация, в 114 части происходят беспорядки дедовщина нет доверительных отношений между сослуживцами, что не соответствует законодательству нашей державы и моральному облику наших ребят. Впоследствии этого на поле боя нет слаженной работы при исполнении поставленных задач, что приводит к большим потерям со стороны наших бойцов. Даже из 30 ребят в живых осталось два бойца 300 и то тяжелых. Это подтвержденные факты и получила резонанс сети интернет. В этой части большое количество потерь, так называемых уплотнений и треушеток. Ба Більше в мережі сила Селена» відеозвернень, на яких скаржаться на вище військове керівництво Ерефії і самі окупанти, знову ж таки записуючи відео про те, що командири роти на передовій займаються корупцією і погрожують вбити тих, хто відмовляється виконувати завідомо смертельні накази. Ну а багатьох відправляють на завдання взагалі без шансу повернутися живими. І всі ці зізнання ще раз підтверджують, у російській армії людське життя не цінуються, а страх і корупція давно стали звичною справою. Але, попри все це, і злочини окупантів і вже не тільки проти українців, але й проти своїх співвітчизників, пропагандисти видають книгу про неіснуючі військові злочини київського режиму у 2023-2024 роках. Издание книги о преступлениях украинских нацистов мне представляется чрезвычайно важным. Потому что нам сейчас вот в условиях СВО необходимо избежать тех ошибок, которые были допущены советской властью после победы в Великой Отечественной войне. Ведь давайте вспомним, издавались материалы. Государственной комиссии по расследованию злодеяний немецко-фашистских захватчиков. С каждым годом их становилось меньше. Некоторых сейчас даже в электронном виде найти невозможно. Это фатальная ошибка. Нам сейчас категорически нельзя ее повторять. Каждое преступление совершенное. Это злодеяние против русских людей. Мы знать и того, передавати цю інформацію наступним поколінням. Ну що ж, от вам ще одне підтвердження того, що ці кремлівські пацюки тотальні брехуни. та нелюди. І Якщо ми знову зазирнемо в їхні московські студії, то там почуємо і такі нісенітниці. Сьогодні це як бандити 90-х років, годовщик, чесно говоря, як вот танк нічого не бояться. Думаю, що йому все дозволено. Шестое. При том, при всем, нам придется с ним разговаривать. Ну, уже глава государства. Нравится, мне нравится. Президент об этом четко обозначил. И вот здесь важна не только наша позиция, а наши действия. Действия. Действия на фронте, действия во внешней политике. И эти действия на сегодня на нашей стороне. А сегодня пленных все больше и больше. Но самое главное, что подавляющее большинство пленных, они не хотят возвращаться обратно. Они против обмена. Є третій момент: приличне коли вступає в рід наших середніх частин для того, щоб боротися з режимом Зеленського. Як вам? Напишіть у коментарях. І до речі, не забувайте про лайки, бо і вподобайки, і ваші коментарі допомагають алгоритмам Ютубу просувати відео, а отже, його побачать якомога більше людей. Ну а це означає, що в нас з вами буде ще більше шансів руйнувати російську пропаганду. Ну а в мене на цьому сьогодні все. Тільки нагадую, давайте підтримувати Збройні Сили України і щоб там не відбувалося на міжнародній політичній арені. Давайте залишатися надійним тилом. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.